Здравствуйте! Сегодня хочу рассказать вам, как наполнить ваш дом теплом и уютной атмосферой, а именно о настенном электрокамине Electrolux EFPW 1250 ULS. Эффект пламени в настенном электрокамине Electrolux EFPW 1250 ULS создает защищенная международным патентом технология Real Fire Perfect, которая помогает достигнуть максимально реалистичного эффекта пламени. А благодаря системе Real Sound отличить звук настоящего камина от электрокамина Electrolux практически невозможно. В комплект прибора входят два вида декоративного топлива, которые можно легко менять на ваше усмотрение. Классические дрова, которые бережно окрашиваются вручную для достижения максимального сходства с настоящими и решения в стиле хай-тек белые камни. Ультратонкий корпус имеет ширину 90 см, что позволяет настенному электрокамину Electrolux создавать уют даже в небольших по площади помещениях. Лицевая панель выполнена из закаленного ударопрочного стекла, которое в 6 раз прочнее обычного стекла. Стекло легко выдерживает удары малой и средней силы, но даже если оно подвергнется сильному удару, то распадется на части, о которые невозможно пораниться. Настенный электрокамин Electrolux EFPW 1250 ULS имеет два режима мощности, которые помогут выбрать оптимальную скорость и интенсивность обогрева помещения. Управлять прибором можно как с панели управления на корпусе электрокамина, так и с помощью стильного и удобного пульта дистанционного управления. Вы можете выбрать максимально комфортную для себя яркость пламени и отрегулировать громкость звука потрескивания дров. Пользоваться электрокамином Electrolux EFPW 1250 ULS можно в любое время года. Вы можете легко отключить режим обогрева и наслаждаться антуражем горящих дров в камине у вас дома. При этом потребление электроэнергии будет очень низким, всего лишь 6 Вт. Рекомендуемая высота установки настенного электрокамина Electrolux EFPW 1250 ULS от пола 120 см, минимальная 60 см. Прибор соответствует международным сертификатам безопасности и имеет 7 ступеней контроля качества. А уникальная двухлетняя гарантия поможет вам быть спокойным за стабильную работу прибора и наслаждаться уютом и